И вот 4 июня, 15 год, половина шестого утра. Вот такой я провожаю вчерашнюю луну. Чудесно провел ночь, хотя почти не спал. Место неплохое. И джакузи неплохое. Нормально. Сейчас позавтракаю. Пол шестого. И в дорогу на мыловое. Спасибо насосчику, что не прогнал. Как говорится, мир не без добрых людей. Вот вот в ту сторону мне на маловое. Это Каховка. 8 километров я вчера не доехал до Малового, но не жалею. Вовремя относительно на ночевку стал. А сейчас вот увидел вот такую красоту. Маки. Я всегда видел их на обочине. На более относительное такое равнение А вот чтобы вот так вот на бугру Сверкали Красота блин. Может скажет кто это все не так Но мне нравится Пока погребем по грейдеру Мыловое А потом надо заехать в Красный маяк Посмотреть там некую Достопримечательность. По-моему, храм какой-то. Ну, посмотрим. Увы, дальше маков я не вижу по, на бугре. А то одно место. Да, но внизу еще идет какой-то канал, видно до этой насосной, или с насосной, скорее всего что с насосной. Я видел там сброс. Ну, пока все. Вот оттуда я приехал. Вдоль этого канала по этой грейдеру. и приехал вот сюда. Похоже, что я ошибался. Отсюда качают воду туда на насос. Вот. Потому что здесь вот. Подо мной трубы, по которым закачивают воду в канал. И дальше она самотеком. Вот такая она херсонщина разнообразная, разнообразная сепи, леса, все можно найти. Вот такая она каховка. 7 километров до поворота на Маловое. И у вот вас такие червоные маки. Юначе без соня. Кохання першого Вот я подъехал к новым каилам. Доводилось тут ночевать. Вот слева, где микроавтобус заехал. Было дело. Да и справа тоже ночевал. Всякая была. Новая камера. И сейчас мой путь на красный маяк. посмотрите направо, посмотрите налево. Но не забывайте смотреть вперед. Иногда оглядывайтесь назад. Да, дороги тут оставляют желать лучшего. Да ничего. чего они маяк а там оказывается монастырь ну что, поедем посмотрим может быть и не разочаруюсь потому что в прошлом году вокруг каховки я объезжал и тоже на той стороне увидел тоже монастырь поехал туда а там блин Короче, полное разочарование. Современные монастыри, они мало привлекательные. Есть, конечно, интересные объекты. Пелагеевский монастырь. Довольно интересное место. Ну ладно. Пока я поворачиваю. черный маяк посмотрим что она там будет а пока камеру спрячу вот я и подъехал к монастырю предварительно осмотрев я думаю что это восстанавливает монастырь или что-то ну, видно, что здание тут старое. Еще с позапрошлого века, похоже. Сейчас постараюсь зайти во двор, посмотреть. Дыхание старины глубокой. увидел такую арку громадная если по правде сказать а что это было возможно тут храм был да и как объяснил мне послушник это остатки, развалины храма. Свод его. Но оно впечатляет. Впечатляет воображение размерами. И я не жалею, что я приехал посмотреть. А похоже, во времена большевиков здесь устроили Здесь устроили кинотеатр. Ну, кацапье оно и есть, кацапье, блин. Созидать ничего не способны, а разрушать до основания. И ничего не построить. Это они научились. Дикари, блин. Тут целый комплекс старых, старинных, архитектурных построек. Постараюсь как можно больше поснимать. И рядом, прямо на берегу Каховского водохранилища. Знают монахи где? посмотреть стоит я не жалею о том что приехал есть что рассказать и показать не правда ли красиво а умели строить Вы только посмотрите, какая тут красота. Потрясающе. Ну как тут не любоваться творчеством зодчих? Надо сказать, что все это на берегу Каховского водохранилища. А по краям вот этой бетонной стены, которая я стою, с каждой стороны башни круглые. Но в то время, когда монастырь строился, то водохранилища еще не было. Был только Днепр, Славутич. Вот он такой. Вот одна из угловых башен. Точнее, то, что от нее осталось. В эти руины я не залазил, только с краю поснимаю. Просто потому, что не знаю, как к этому отнесутся монахи. Поэтому не хочу испытывать судьбу. Вот приехал в монастырь и познакомился с одним из служащих монастыря Александром. Мы тепло побеседовали, поговорили, вспомнили. Ну а сейчас я, увы, вынужден ехать дальше на Береславль. Все больше убеждают, чем беднее область, тем лучше дороги. Во всяком случае смотрят за ними. Херсонская область, что самая богатая? А тем не менее он ведут ремонтные работы. Не все, как хотелось бы, но тем не менее. И нельзя сравнить с Днепропетровской, в частности, окрестностями Кривого Рога. Блин, столько промышленных предприятий и одни жмоты. Нет денег на ремонт дороги. Связывающий Ингулецкий район с центром города. И так убитая по самое не могу. Никопольская трасса. Это полный отстой. И говорят, что денег нет. Никопольский трубный завод. Днепропетровский сколько заводов. В сколько предприятий металлургических. И у них нет денег. Правду говорят, чем богаче человек, тем он жаднее. И наоборот, чем беднее, тем открытие душа. Ну ладно, не будем грустным. Сейчас я еду к Змеевке. Каким-то ветром туда надуло кирху. Насколько я Понимаю. В моем представлении Кирха это одно из культовых сооружений. По-моему, относится к, к лютеранству, которое присуще больше к северным народам. Финляндия, Швеция, Норвегия, Дания, Голландия, наверное, еще в Шотландии. Вот, а какой судьбой сюда ее на Херсонщину занесло телепортация, наверное. Посмотрим. Не будем расслабляться. Еду на змеюку и смотрю вдоль дороги, сколько, сколько глаз хватает. Мак, мак и мак. Что с одной стороны, Сколько глаз хватается маг? Километра. Так это я уже проехал сколько и начал снимать. Это дорога на змеевку. Деревья вот закончились и опять справа. Мак. Это полевой, маг. дикий думает, что для наркоты подойдет. Он вообще не годится. Тільки не кацапська згадку вас познімаю. як вас звуть? Мирон Іванович, Гарський Мирон Іванович. А внука? А це мій внук. А я з Кривого Рога приїхав. Ото все час. Ось така вона кирха у змію. как я и думал, это Измеевка, это бывшее поселение Шведов. Ну вот я и в Кирхе. С разрешения служащего я тут и снимаю. Я вам скажу, что это потрясающе. С разрешения Володя здесь снимаю. Он здесь служит звонарем. Дай Бог ему здоровья. Спасибо и вам того же. Я надеюсь, может еще когда-то доведется приехать. Приезжайте. Но меня переполняют чувства, находясь здесь. Буду идти на выход. мне рассказал один из местных жителей, шведы выехали отсюда в Швецию, домой. Осталось процентов 10. Ну, есть. Но я видел такие дома жилые, построенные как в Прибалту. Ну, шведы с островерхами крышами. Кто-то еще остался. Между прочим, прошлой ночью, когда лег спать, это было на насосной. Я на какое-то мгновение открылся третий глаз, и я видел эту церковь, я видел эту кирху вчера ночью, неспроста видно. Еще видел склеп, похоже, что склеп, В кубической форме с круглой крышей, возможно, это склеп Фольцвейна, к которому я еду. На всякое рассчитывал. Можно подъехать, походить вокруг, пофотографировать. Но чтобы войти вовнутрь, да еще в белотреках, потому что это я никак не рассчитывал. Спасибо. Вот я и в Береславле. Вот такие тут дороги есть. Сказали два квартала подняться вверх, а потом направо и можно выйти к Веденской церкви. Поэтому решил Мериду не насиловать. Она девочка хорошая и мне еще послужит. Лучше я покачу ее по таким дорогам. Пробачь меня. Вот я в Береславле нашел эту Веденскую церковь. Сейчас подъеду к ней пришлось немножко возвращаться. Но ничего. Дальше поеду в парк Шевченко. Вот она такая Веденская церковь. Построенная полностью из дерева. Ни одного гвоздя. И через 10 лет будет отмечать 300 летие Неспроста это все. Неспроста я здесь посмотрим. Вот меня принесло в парк Шевченко в Береславе. А вот и Тарас Григорьевич собственной персоной. Это остатки руины крепости Кизыкермен. Сейчас я попробую спуститься, поснимать. на том берегу новая каховка извините за такую резкость кадра руки трусятся ноги трусятся и где еще что-то трусится от волнения и то что осталось Кахопское водохранилище это было построено намного позже, чем крепость. Красиво, правда? Народ купается, развлекается. А я сейчас подамся на казацкое. Уже на канале буду купаться. Любіть Україну як землю, як сонце, як матінку рідну. Інакше як лицемірством я назвати не можу. Чому проти цієї вивіски? Стоїть пам'ятник у цьому уроду. Ось. Все. Той, хто руйнував Україну. Лицемірство дайте це в Береславлі. в червоному маяку на території монастиря теж стоїть такий ідол. Це я не розумію. по всій україні вже поваляли їх, а тут ще стоять вот и покидаю я этот тронутий береслав более извините блин хреновых дорог я еще не встречал. Это на планете, наверное, в Зимбабве и то там лучше. И теперь мой путь на Казацкое. Сейчас водички наберем и будем думать на ночлеге. Сегодня, думаю, пораньше стать. У известного всем дальнобойщикам источника набрал живительной влаги и сейчас попрусь дальше за казацким за плотиной стану на канале на ночевку сегодня суп думаю приготовить нормально добрался до канала поставил палаточку принял ванну от души и сейчас готовлю супчик чай надеюсь, питательно поужинать. И будем отдыхать. Надо посмотреть карту завтра. Или новую каховку, или сразу на Асканию. Посмотрим.